Закуска из ветчины на праздничный стол. Готовится очень быстро и также улетает со стола. Сохраняйте рецепт. Сливочный сыр, яйцо хорошо перемешиваем вилкой. Добавляем соль, перец, немного укропа, немного сыра и еще раз поработаем вилкой. На ветчину выкладываем начинку, посыпаем грецкими орешками, кладем лист салата и заворачиваем в рулет. И это так быстро и просто, а получается очень красиво. Всем приятного аппетита! Подписывайтесь, здесь вкусно всегда. Всех обняла!